Всем привет! Вы на канале Принцесса Милана. Сегодня я вам расскажу стихотворение «Весенняя гроза тучев». Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром как бы резвился и, играя, грохочет в небе голубом. Гремят раскаты молодые, вот дождик брызнул, пыль летит. Повисли перлы дождевые, и солнце нити золотит. С горы бежит поток проворный, в лесу не мокнет, птичий гам, и гам лесной, и шум нагорный, все вторит весело громам. Я очень люблю стихи, кто тоже ставьте лайк и присылайте свое любимое стихотворение. Ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Всем пока!